наш будильник, на который мы время смотрим. Это наша картиночка, на которую мы просто смотрим. Это наш котик, которого мы не видим. Это неправда. Неправда. Это наш клей ПВА, который мы обливаемся с утра. Это наш клей он простой, когда мы рисуем. Это наш пакетик, который мы кладем. Это наша камерка, которая обливает водой. Это наш цветочек, которым мы любуемся. Это наша кроваточка, где мы спим. Это наш шкаф, где все переодеваются. Это наша песенка, которую все слушают. А если вы не слушаете, вам... А это наши часики, ты уже говорила. А это наши денежки, которыми и хвастаемся. А это наш браслетик, который Жанеля слила. А меня зовут Жанеля. А меня зовут Айсу. А я на самом деле гирляндочка. Это все неправдочка. А ты на самом деле пончик. Пончик это не я. Ладно, это все ракеточка. Кто ракеточка? А это наш скотч, которым мы пользуемся. А это наша коробочка, которую нам зачем-то. А это наши цветочки, которые ты нарисовала сегодня. Слушай, ты отлично рифмуешь. Ну там я смонтирую что-нибудь, ну конечно, это идеал